почему-то вспомнила про свое путешествие. Однажды я ездила в Италию, и там нашла блошиный рынок с книгами по истории искусств на итальянском языке. И я подошла к продавцу и начала уточнять на английском языке, спрашивала его, у вас есть книги там по Рафаэлю, по Микеланджело, по еще каким-то. Я не помню уже, что я у него спрашивала. Но в итоге он такой: "Но". И потом я его спросила: "Parla inglare?" Или как-то так. Я, если что, не говорю на итальянском. Я спросила его, говорит ли он на английском, и он ответил, что нет. Но в этот момент он, вот знаете, вот так вот начал смотреть мне в глаза, заулыбался очень-очень сильно и сказал, что неважно, на каком языке мы говорим, мы можем понимать друг друга, глядя друг другу в глаза.